Здравствуйте, мои дорогие подписчики, канал Таро Мастер Сони и все гости канала. Добро пожаловать! И снова наша жабка, любимая, что она слопала. Да, жабка-угадайка. В конце расклада открою вам, и тот, кто узнал, получит то, что внутри, в животе жабки. Так, события, что у вас на пороге, что спешит, гремит, стучит, на пороге спешит. Что у вас спешит? Первый, второй, третий выбираем. Вот так. Что ожидать первого? Первый. У вас что? В доме. В вашем доме. Imprisonment. Так, кто-то закрылся в свой дом, как в тюрьме, как в тюрьма, и в полном отчаянии. Все не то, все вокруг плохие, все плохо, деньги нету, работа потерял, любимая повернула спиной, обидел или обидела. Ну, все не так. Вот, полный трэш и негатив. Первый вариант. Как можно эту ситуацию исправить? Как не попасть в этой ловушки? Что вам нужно делать? Ну, связаться со своей любимой. Женщина любимая, которая была как талисман удачи для вас, как она ушла из вашей жизни, и поехало, понеслось. Обратитесь к ней. Ваша любимая. Вот это как отчаянный влюбленный. И ему все не то и все не так. Совет от Архангела Михаила, колода Светлый меч. Что какой совет вам даст Архангел Михайловская колода? Оракул. Вот только любовь поможет вам выйти из этого состояния. Хватит там, держались. Посмотрите, сел на жопе равной. Да, сидит он. Вот такой. Или она. Подстраивайте мужчину и женщину под себя. Прям как в тюрьме. Только вот кто вам поможет, я спросила. А давайте увидим, что скажет вам Архангел Михайловская колода. Какое послание из ангелов придет для вас? Обнимите этот магический момент. Вы находитесь на перфектное в энергетическом смысле место. Место, где можно проявляться чудеса. Так что позвольте свои желания исполниться. Вместо сидеть вот так вот, встали на ноги, подняли руки и манифестируйте, то есть проговаривайте свои желания. Отправляйте их в космосе. Потому что место там, где вы сейчас находитесь, и которое для вас выглядит как эта тюрьма, как будто вас закрыли там, и никуда не можете уйти, или сами не хотите, да, и только мышь. Кстати, мышь — это хороший знак, потому что, если кто-то, чтобы знали, если вы увидите
у себя в доме маленькая мышь, я не говорю о крысе, маленькая мышь — это знак, что богиня Макуш, богиня плодородия, благоволит к вам. У меня, подтверждаю, это славянские верования. У меня год тому назад случилось. Я как раз вот так работала, записывала что-то. И она откуда, не знаю, откуда добралась, такая маленькая, симпатичная, симпатяшка. Посмотрела на меня и побежала обратно быстро. Знаете, как они быстро. Потом я оставляла ей трошки. И я вспомнила вот это предсказание. Вот богиня плодородия с вами. Здесь смотрит на вас. Что тут в отчаяние упали? А ну-ка поднимайся и говори свои желания к Вселенной. Да, поднимайте ручки и посмотрите, какой луч, о чем говорит место, на которое вы находитесь. Первый. Посмотрите эти лучи. Это соединение с космоса, соединение с высших сил. Ну скажите, мне нужно то-то и то-то. Помогите кто-нибудь. Или обратитесь там к своего ангела, архангела, духи рода, как хотите. Но в отчаянии, карта отчаяния нельзя. Никогда не отчаивайтесь. Не позволяйте себе такой лукс. Я всегда говорила, мы не настолько богаты, чтобы позволить себе лукс быть отчаянным. Вот так. Второй вариант. Что ожидать? На первый уже прошел, второй пошел. Что ожидать в близкое время, в очень близкое время? Что вам ожидать? Какие энергетики у вас сейчас? Или вот-вот войдут? Гремит, стучит, на пороге стоит. Что гремит, стучит и на пороге стоит? Извините. Ха-ха! Внезапное богатство. Внезапное богатство. Это как лотерея. И поездка далеко, за горизонтом. Конечно. Взяли деньги и пошли, поехали куда-то. Ну, я говорю, поездка, перемены. В принципе, эта карта не только поездка, но перемены. Перемены к лучшему читается тоже в этой колоде. И поездка. Вот откуда не ожидали, придут деньги, это поменяет вся картинка, и вам удастся поехать куда-то. Там, где вы, ага, девочки, вашего любимого. Да. Если ваш любимый не рядом в городе, находится в другой город или в другая держава, вот ожидайте. Деньги, которые вам нужны, придут. Только надо попросить у своего рода, у своего святого или своего Бога. У каждого разные религии здесь, так что обращайтесь так, как сердце ведет, но обращайтесь, и будет. Будет. Ха-ха. Что скажет архангельская колода? Доверяйте своему ангелу. Своим ангелам. У вас не один. Здесь как минимум 3. Да, командная работа ангельская. Ага, отпустите свои ожидания, как именно исполнится ваша мечта. Как она исполнится? Вы себе представляете, я тоже вас учила этому,
Но вот именно сейчас, двоечки, услышьте свои ангелы. Просто отпустите и доверяйтесь. Вы уже проговорили, да? Написали, как вам говорила несколько недавно, время, не помню когда, несколько дней тому назад. Короче, доверяйте небесам. Небеса имеют перфектный план. Они уже все там спланировали, просчитали, прописали до секундочку, до мгновения. Когда придут деньги, когда это принесет перемена, когда будет забронирован билет, и он вас встречает. Соедините со своего любимого. Это ваше желание. Но не надо себе представлять предварительно, как именно это будет. Будет, чудо будет. Так, третий вариант. Пошло хорошо. Дай Бог. Первый действительно, да, в каком-то таком... Ну, все будет хорошо. Только следуйте за советом. Действуйте так, как советуют. Иногда карты говорят: остановись, ничего не делай. Иногда говорят: бегом, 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 пошел. Интересно получается. Третий вариант гремит. Стучит на пороге, стоит. Что? Что именно стоит на пороге? Что скоро-скоро откроется, сбудется? Какая ситуация, о чем? Работа. Работа к вам приходит. Это общественное место. И это принесет большие перемены в вашей жизни. Кто-то будет работать на общественном месте. Ну, примерно, служитель в библиотеке. Или в какой-то бар, коктейл-бар, да? Бартендер. Или там кофе, бариста. Я не знаю, как по-русски эти говорю на английский, но я думаю, вы понимаете. Или продавец в магазине. И вот именно, или там, где организатор какие-то мероприятия и так далее, и так далее. Но вы там встретите долгожданную или долгожданного. И это принесет перемена в вашей жизни. Какая будет перемена? Ну, да, богатый человек. Ой-ой-ой. Не просто любимый. Девочки, это для вас сугубо. Как-то вышло для женщин. Если мужчина выбирал, перевыберите. А возможно, богатая женщина. Ну, состоятельный, богатый мужчина к вам. Ух, какой красавчик. Вкусняшка. Посмотрите, девочки. Вот. Такой элегантный. Вот так. Так что ожидаем. И что скажут архангелы? Неспроста меня потянуло в потоки. Я не собиралась. Такая тема, но потянула в потоки. Кому-то это нужно услышать и подготовиться к этим переменам. Молитесь from the heart, от сердца. Молитва действительно может перемещать горы. Протяните свои руки, чтобы достичь божественное со своим сердцем. Достигайте божественное со своим сердцем.
ваши, ваша озабоченность передайте небесам. Вот в этом молитва от сердца. Передайте Богу в Его руки. Вот, например, когда ситуация свыше моих сил, выше моих возможностей, я так и говорю. Папочка мой родной, мой золотой, очень тебя прошу, помоги мне. Вот видишь, я не лентяйка, я стараюсь, но эта проблема я не могу решить. Оставляю свою проблему в твоих руках. Я вот так передаю, вот так держу руки, говорю, бери и помоги. А вы со своими словами, каждый, но свои слова, не то, что читаете там какие-то молитвы. Это хорошо, когда читаем псалмы, это прекрасно, но здесь требуется от сердца. Вот хотели работу, хотели какая-то перемена, а дадут вам не только новая работа, но намного интереснее, чем... Но эта работа вас просто поменяет. Поменяет вся энергетика, потому что вы застряли. Работаете в какой-то закрытый коллектив, на работу в доме на работу, как белка в колесо, и вы не можете встретить свою половиночку. Вытащут вас, дадут вам работу на общественном месте, и встретите вот этого прекрасного господина. Потому что место и работа поменяет ваши энергетики, ваш настрой, вы будете более открытые. И вот он придет. Передайте свои мечты, свои надежды, свои заботы, своя озабоченность. Все то, с чем вы не можете справиться. Передайте в руках Бога. Даю в твои руки. Помоги. Вот так. Ой, как хорошо. А сейчас хочу увидеть жабка. Кто узнал, что внутри, в животе жабки? Тот, кто узнал, получит как награда то, что внутри. Не жульничать. Пишите сперва, а потом, да, смотрите, жабка. Так, в комментарии ожидаю более активность. Что вы такие, да, не очень активные. Давайте. Если вы помогаете, вот моему каналу, например, если чувствуете пользу от моей работы, и моя работа вам помогает как-то, ну давайте помогайте тоже на продвижение канала, чтобы больше людей пришли, и да, мои способности, и это дар. То, что я делаю, это дар свыше, чтобы достигло больше людей. Вот за это я деньги не беру. И YouTube мне не оплачивает. Так что voluntary. Мне свыше оплачивают. Так, пальчики вверх, пишем в комментарии сперва, и потом смотрим. На паузу ставьте. Напишите, что думаете, что там внутри, и потом уже продолжайте смотреть. Так. А я скажу волшебное слово «беркедабер». Абракадабра, иначе сказано «беркедабер». Сотворила магия сейчас маленькая, и то, что внутри увидите, те, которые угадали, действительно получат этот подарок, этот дар. Хоть цвет, или материал, или форма, хоть что-то, если узнали, значит, вы получите этот подарок. Открываем. Тарам-та-там.
бумага. Вот такая желтая маленькая бумага. Открываем, что написано здесь. А что здесь написано? Ой. Так. Видно хорошо? Счастье. Счастье будет ваш подарок. Да. Ну, желаю всем, вот так оставлю. Желаю всем, которые угадали, то есть всем, которые угадали, пусть счастье будет вашим спутником до конца этой жизни. Да и потом. Да, милые, хорошие мои. Пальчики вверх опять повторяю. Комментарии пишем. Подписывайтесь на продвижение канала Энергообмен за моя работа. Напоминаю, потому что очень часто люди просто забывают. Да. Увидимся на мое следующее видео. Пока-пока.